Все делают натяжные потолки, а мы пошли против системы. В этом проекте бетонные потолки, мы привели их в порядок и продумали освещение. Конечно, в таком варианте можно забыть о встраиваемых точечных светильниках, поэтому мы использовали заложенные застройщиком отверстия для проводки и уже через них с помощью внешней проводки подключали люстры и споты. На кухне мы использовали декоративный провод, чтобы разместить светильник над столом. Вот такая фишка проекта.